Некоторые люди приходят в нашу жизнь, оставляют в ней след и уходят. Без объяснений, без прощаний, оставляя после себя пустоту, с которой приходится справляться в одиночку. Они, словно ветер, были рядом, а теперь их нет, и ты не знаешь, было ли это вообще реальным. Ты ищешь ответы, прокручиваешь в голове разговоры, моменты, жесты, все, что могло бы объяснить их уход. Но, возможно, дело не в тебе. Возможно, они просто были здесь ровно на тот срок, который им был отведен. Ни больше, ни меньше. Некоторые люди нужны нам только на время, чтобы чему-то научить, что-то показать, что-то внутри нас изменить. Они уходят, когда их роль сыграна, и как бы ни было больно, иногда это единственный путь, чтобы дальше рос уже ты. Жизнь продолжается, даже если кто-то решил покинуть ее без слов. Пустота, оставленная ими, сначала кажется бесконечной, но со временем ты учишься жить с ней, не теряя себя. Оставайся для себя тем, кто не исчезает, кто продолжает идти вперед, даже если в сердце есть след от потери. Время не всегда лечит, но оно дает тебе силы двигаться дальше.